Здравствуйте, мои дорогие. Вот очередное мое стихотворение, самое новое, называется «Весна». Закружи меня весною, ветром теплым обними, наслаждаюсь красотою, ну а ты меня пойми. Насмотрюсь на хлеба всходы, на бескрайние поля, на небес вдали проходы, где кончается земля. Все весною расцветает, сердце радуется глаз, и душа твоя оттает после снежных зимних масс. Зеленеет радость дарит, благодать по телесам, солнце потихоньку жарит, наслаждение волосам. Эх, весна — сплошное чудо, краски мира серость прочь, только радоваться буду, если не наступит ночь. А наступит звезд рассада, засверкает мир планет, видно, мне влюбиться надо, вместе ожидать рассвет. Да, весна любви посылы, ручейки и птичий свист, все, что за зиму остыло, пропадет под звучный хлыст. Листья радуются солнцу, отправляют нам посыл, а мы щурясь, как японцы, каждый душу отворил. Спасибо.